Жена российского певца Прохора Шаляпина умерла в одной из американских клиник. Татьяна Дэвис не справилась с последствиями коронавируса. О трагическом событии сообщил сам Прохор в своем микроблоге в Инстаграм. Также вдовец посвятил своей жене трогательные стихи и признался, что ему трудно поверить в то, что Татьяны больше нет. «Мне тяжело это писать, и я очень не хочу в это верить, но моей Танечки больше нет. Прощай, моя Танечка. Танюша, я буду помнить и любить тебя всегда», написал в своем микроблоге Прохор Шаляпин.